Соответственно, да, общая информация по заболеванию репродуктивного синдрома свиней. Как я сказала, это заболевание, которое появилось относительно недавно, но уже на сегодняшний день представляет из себя огромные экономические затраты на территории как Европы, так и Восточной Европы и также Азии. Так как носит в себе три очень важных последствия. Это репродуктивная недостаточность, пневмония у молодых свиней и увеличение смертности поросят до отъема. Также Эрик уточнил, что до того, как было найдено уже конкретное название данному синдрому, это заболевание называлось как синее заболевание, потому что или заболевание X, то есть никто не знал, что это такое, и новорожденные поросята имели характерный синий оттенок. А также с точки зрения, с генетической точки зрения, были открыты параллельно два различных штамма. Это штамм Лилистад, который носит название места, в котором он был открыт на территории Нидерландов, и который является характерным референсным европейским штаммом, да, и североамериканский штамм под названием АТС-СВР 2332, или как называется североамериканский генотип. Стоит отметить, что они имеют значительную разницу в геноме и в характеристиках, которые с генетической точки зрения разница составляет более чем 40%. Okay, and what is important also to know is the disease is more or less worldwide now, so it means that the disease spread about everywhere around the world. In Europe, we have still a lot of dissemination spreading of the virus with a territory like Spain, for example, and Italy with a high level of infection. In the US, we have still a high level of infection. Asia, in China, mainly very high level of infection. And also, what is interesting in China is we consider that due to the introduction of the two virus, the virus I can say coming from the US and the virus coming from Europe, we got a lot of recombination of virus in China with, I can say, like a hybrid, like a mixed virus, including some part of the genome of the American strain and some part of the genome of the European strain. Вирус респираторного репродуктивного синдрома на сегодняшний день, как я сказала, распространяется по всей территории Европы, в особенности в Испании, в большом количестве в Азии и в особенности в Китае. Что следует отметить касательно Китая, что на их территории циркулируют оба генотипа, как европейского, так и североамериканский генотип. И мы видим, что данные два генотипа начинают рекомбинировать, и появляются так называемые гибриды, которые имеют абсолютно другие характеристики, отличающиеся от референсных штаммов. One of the specification of the PERS virus is the easy way for recombination. It's you know that now with more or less all the RNA virus, we have a big risk of mutation and recombination. But in animal health, we know that the RNA virus, like a PERS virus, are very easy to recombinate, and it's something now just for a short story. We discover now with the coronavirus from the COVID, but in animal health, we know since a long time that the RNA virus are very easy to recombinate. And just as a short story, in Denmark, for example, where we have a low level of infection with European strain, when vaccine company introduce one American vaccine, live American vaccine, and after this introduction, we have a lot of they got in Denmark a lot of level of mutation and recombination between the original European strain and the vaccine strain introduced by your vaccination.
Да, следует отметить, что характерная особенность вируса ПРРСС, что этот вирус генетически является РНК-вирусом, и данные типы данного вируса характеризуются очень высокой скоростью мутаций и рекомбинаций. Соответственно, Эрик привел пример, что произошло на территории Дании, что в прошлом у них был очень низкий уровень распространения РРСС вируса европейского штамма, но с того момента, как вакцинные компании начали вводить свои вакцины на территорию L'introduction d'un vaccin vivant américain dans un territoire affecté par une touche européenne. Что на территории Дании вакцинные компании начали вводить вакцины, несущие в себе живые штаммы североамериканские, что привело к огромному количеству рекомбинаций, которые мы видим на сегодняшний день, на секвенировании и так далее. And so, just as a summary, of this discussion, if I suggest to keep in your mind that if you have some strain, native strain from Russia or from other territory, it's very dangerous to introduce in your territory a live vaccine strain really different than the strain present in your territory. Because it's a good way, it's a good way, not a good way, but it's a big risk to introduce mutation, variation, and so a risk of escape of the immunity. Да, Эрик уточняет, что очень важно на территории любой страны, но в нашем случае на территории России, важно понимать, какие штаммы циркулируют, и не вводить те живые вакцины, которые максимально гомологичны к тем штаммам, которые присутствуют на территории, и не вакцинировать вакцинами с неизвестными штаммами, и которые значительно гомологически отличаются, потому что это может привести, как было сказано ранее, к достаточно быстрой рекомбинации. Я вижу, тут вопрос появился, с какой скоростью может мутировать вирус в год. À quelle vitesse ça mute le RSV? Très vite, very fast. In Denmark, for example, Denmark is a nice example because Denmark is a territory where there is a few level of importation of pigs because they have a high level of local production, and so it means that all the new strain cannot come by the importation of live animal, but they came by vaccination. And what is very important for me is to keep in mind that if you introduce or if you use a vaccine, it's very good and very safe to control that the vaccine, the live vaccine you will introduce in your territory is more or less similar to the strain present in your territory before. Okay? Quel pourcentage, je pense que c'est 6%. De quoi? De quoi? Quel pourcentage quelle vitesse de mutation? On peut pas dire, moi je pense que c'est I think it's, in Denmark it was very rapid because we have a high level of population of pig in a small territory. I think, the level of the mutation and the speed of the mutation depends on the concentration of the animals in a small territory. And for example, la vitesse, elle dépend de la concentration d'animaux sur le territoire. Эрик говорит, что очень сложно конкретно ответить на вопрос, с какой скоростью мутирует вирус. Все зависит от того, от концентрации животных и заболевания на конкретной территории. Например, к примеру, он привел пример Дании, в которой очень низкий уровень импорта свиноматок на территорию страны, да, и они максимально самодостаточные, и мутация все равно происходит достаточно быстро. То есть,
de génome, non, pardon. Oui, c'est ça, c'est ce qu'on a à peu près comme mutation généralement, c'est entre 2 et 3% du génome. Из того, что мы видим у себя на предприятии и по обратной связи от наших клиентов, я думаю, что значение варьируется между 2-3% генома в год по скорости мутации. Okay, so after the general information we can see on the slide number 3, just what is important is to have a look on the graph. The graph, I think, is a good summary about the text you can see above. So what is clear, it's globally the viremia after infection by a first strain in a naive pig without antibody. The viremia, the duration of the viremia is about 4-6 weeks. I am talking about viremia by the presence and the capacity of detection of the virus in PCR, globally now in PCR, in the blood. Соответственно, да, на этом слайде вы можете видеть, во-первых, на нем описаны 3 характерные стадии развития заболевания, да, а также внизу у нас представлен график по распространению на протяжении времени различных процессов, которые происходят, то есть либо виремия, да, в какой момент появляются нейтрализирующие антитела, либо связывающие антитела. И, соответственно, что говорит Эрик, что виремия длится примерно 6 недель, и это именно то окно, в которое мы можем использовать методику ПЦР в реальном времени. And after this viremia, or during this viremia, for the antibody detection, what is very important is globally on the field, we can have two main types of tool of detection. Some ELISA are using antigen or protein N, and globally this kit or this tool able to detect protein N are globally give a very rapid answer in terms of antibody detection. It's about 7-10 days after the infection, but the duration of the antibody is not very long with the N protein. Соответственно, если мы говорим о детекции антител, да, и момент, когда данная диагностика наиболее адаптирована, да, то есть в самом начале, как мы видим на графике, да, в момент виремии и начинают появляться ненейтрализующие антитела, и, соответственно, все EPA-наборы, которые могут работать на данный период, они носят в себе, они производят детекцию белка нуклеинового капсида, да, белка N. So it means that the kit or the tool using N protein detect non-neutralizing antibody. So there is not a proof, there is not an evidence of a protection. What is very interesting, they have a tool to control the presence of the virus, but not the protection. And this is important. And just keep in mind that this N antibody or anti-N antibody are very rapid in terms of detection, 7-10 days, but they're very short in the duration. Да, что важно понимать, что в данный период появления нейтрализующих антител и ИФА-наборы, имеющие в себе, несущие, которые помогают производить детекцию антител к протеину N, Les anticorps anti-N, ils apparaissent très vite, mais ils disparaissent très vite. Ils ne sont pas protecteurs. Да, именно так, что эти антитела, они не являются защитными. То есть это антитела, которые говорят нам о присутствии вируса, но которые не защищают, соответственно, организм, и которые их наличие длится в очень короткий период, и они достаточно быстро пропадают. Ce sont des témoins d'infection, mais pas des preuves de protection.
C'est bon, j'ai dit. Okay. La deuxième catégorie, sorry, the second category of tool of ELISA test are tool using more different protein, different antigen. Globally speaking, the GP5, glycoprotein 5, and this tool using the GP5 are able to detect the neutralizing antibody, so are more or less a good tool, a good evidence, a good probe of the quality of the protection. But this antibody appears 2 weeks about after the N antibody, but one of the advantages is globally this antibody are present longer time than the N antibody. And what is very important for you to understand is if you are running ELISA antibody detection for PERS, you have to know absolutely the nature of the antigen you are using in your kit or in your tool. Соответственно, как только у нас пропадают нейтрализующие антитела, да, и происходит исчезновение в виромире, появляются нейтрализующие антитела, и происходит репликация вирусов в лимфоидных тканях. Соответственно, в этот момент, в этот период, который начинается примерно 2 недели после того, как появляются антитела N, в данный период необходимо использовать ИФА-наборы, которые позволяют детектировать антитела к антигену гликопротеин 5. Соответственно, данный как раз тест, он отражает качество защиты, да, он показывает нам иммунный ответ нашей системы. И, соответственно, Эрик просит обратить ваше внимание на то, что если вы используете различные ИФА и ELISA наборы, нужно обязательно понимать, к какому антигену они специфичны, и, соответственно, отталкиваясь от этого знания, уже выбирать период, в который производить анализ. So it means that, as a summary, when you are running ELISA antibody, before to start an interpretation of the result, you have to know first the antigen used in the kit, and the second information is to know what kind of kit are you using, if it's a blocking ELISA or an indirect ELISA. Because if it's an indirect ELISA, globally you are detecting the IgG. If it's a blocking ELISA, you are detecting more than the IgG, also the IgM, and more or less the IgA. So it means that it means also that at the end of the day, to have some discrepancy between kits, it's normal. It's normal because you are not detecting the same thing. And at the end of the day, you have to know exactly the tool you are using. Еще раз повторяю, что очень важно понимать, какой ИФА-набор вы используете, и нужно отталкиваться, грубо говоря, от 2 критериев, чтобы правильно сделать выбор. Это в первую очередь, какой антиген используется в данном наборе, а также понимать, какой тип ИФА-набора вы используете. То есть либо это блокинг ELISA, то есть конкурентная ELISA, да, которая позволяет в большей степени производить детекцию иммуноглобулинов G, либо непрямая ELISA, которая позволяет производить детекцию как иммуноглобулинов G, так и иммуноглобулин A. On the top of this information, the PCR, it's a complementary tool than the antibody detection. And keep in mind that the PCR is very good for the early detection in the blood. So in terms of apparition of the pathogen, I can say, or a marker of the pathogen, generally speaking, the first detection is the virus by PCR, okay? After IgM by blocking ELISA, after IgG
with the N protein and after IgG for GP5. And all these curves will be step by step and day by day. So it's quite normal to have some discrepancy in the result between the ELISA and between the PCR. Эрик говорит, что очень важно понимать, в какой момент использовать какой тип наборов, какой тип детекции, да, и что в глобальном понимании ПЦР в реальном времени является дополнительным, скажем так, дополнительной методикой, да, которая позволяет делать именно раннюю детекцию вируса в крови, так как, естественно, в процесс виремии, да, на протяжении 6 недель еще ИФА не будет максимально говорящей, скажем так, методикой. Значит, появился вопрос, где приобрести ELISA для детекции IgM вируса. Là, il y a une question par rapport au maladie blocking, ELISA c'est IgM ou IgG? Les deux. Il demande est-ce qu'il y a des types qui détectent IgM. Les kits blocking détectent les IgG et les IgM. Et c'est quoi, les deux ensemble. Ouais. Les deux ensemble. Et par contre, il y a des kits ou des outils non commerciaux qui détectent les IgM dans certains laboratoires, qui modifient les kits IgG en changeant le conjugué d'un anti-IgG à un anti-IgM. Mais à ma connaissance, il n'y a pas de kits commerciaux spécifiques IgM. Да, Эрик говорит, что из его знаний нету специфичного набора ELISA, который производит специфичную детекцию только IgM. То есть есть блокинг, да, конкурентные ELISA, которые позволяют детектировать IgM и IgG, и есть, скажем так, домашние методики, да, которые используют только конжугат к IgM, да, но из коммерческих наборов на сегодняшний день он таких не знает. Итак, следующий вопрос. Есть ли наборы, позволяющие определить именно нейтрализующие антитела, выделив их отдельно из пула IgG? Là, il y a une question, il demande s'il y a des kits commerciaux qui permettent de détecter que les anticorps neutralisants en les enlevant de poules de IgG. Non. Non. Aujourd'hui, il y a différents kits sur le marché. Répondez. Sorry. We have different kits on the market. Globally, I can give you some mark of kit. It will be more clear. The Spanish company Ingenasa propose a blocking ELISA, and in this blocking ELISA, you detect IgG and IgM. So. Соответственно, он сказал, что сложно ответить прямо так на вопрос, но мы можем рассказать про те наборы, которые присутствуют на сегодняшний день на рынке. Например, набор Ingenasa, да, она основана на блокинг ELISA, на конкурентном ИФА, который позволяет детекцию IgG и IgM. The second kit is the IPRA kit, and the IPRA kit, the antigen is GP5. So it means that is not a specific kit for the neutralizing antibody, but it's a kit able to have a high level of detection of a neutralizing antibody. Да, соответственно, второй набор, который достаточно широко распространен на территории Западной Европы, это набор ELISA компании HIPRA. То есть, да, если кто не знает, HIPRA это изначально вакцинная компания, которая производит диагностические наборы для подтверждения работы их вакцин, скажем так. И в их ИФА-наборе как раз-таки присутствует антиген гликопротеин 5, да, и именно этот набор с точки зрения Эрика является тем набором, который может позволить максимальный уровень детекции нейтрализующих антител. But they are not 100% specific of the neutralizing antibody because the antigen is not only GP5. It's an antigen rich in GP5, so there is a good correlation with the neutralizing antibody, but it's not 100% specific. And the other kits
used on the market are the kit using the N protein, and the very famous kit of IDEX or the kit from Indical are using only N protein. Да, я отвечу сейчас на ваш вопрос. К сожалению, Хипро не реализует свои наборы в страны СНГ. Насколько мне известно, на территории России у них есть представители Хипро, и вообще судьба Хипро на сегодняшний день, я думаю, что она под вопросом, и все очень быстро меняется, поэтому я думаю, что в ближайшее время будет рассматриваться вопрос ввоза наборов Хипро на территорию как СНГ, так и России, если на сегодняшний день они там не присутствуют. Эрик также сказал только что есть еще другие инфонаборы, такие как IDEX или набор компании Indical, да, которые несут в себе как антиген, это N-протеин, N-белок. N-protein. If you want to have a specific kit for IgM, you have to, following my information, maybe some kit from China or Korea could detect IgM, but I am not sure about that. And the big risk in IgM is the kit able to detect the IgM are the non-specificity of the conjugate. So you risk by using an IgM conjugate to have some false positive. Да, Эрик говорит, что если интересует конкретные наборы по детекции иммуноглобулина М, да, ему кажется, что он слышал о таких наборах, которые производятся в Китае либо в Корее, но стоит быть осторожными, обратить внимание, что конжугаты, используемые для данных наборов, могут быть неспецифичными, и, соответственно, это может приводить к ложноположительным образцам. Да, Хипро вакцину, вижу, да, что Хипро распространяет вакцину на территории России, а набора для диагностики нет. Да, ну вот как я говорила, что я думаю, что эта ситуация, она будет меняться в ближайшее время. And if you want, just to try to answer to the question, if I understand well the question, if you want to detect only the neutralizing antibody, the only solution is to use virus neutralization test or seroneutralization test, which is a very difficult test to manage. And you have to know that if you use a seroneutralization test, you have to use, or virus neutralization test, sorry, you have to use a different type of virus to check the neutralizing antibody against the different genotype. It means that if you use on a US strain, you have not the same result on your sample that if you use a European strain. This is very important. Да, соответственно, он сказал, что единственный способ, возможный для определения конкретных нейтрализующих антител, это серонейтрализующий тест, при котором нужно использовать различные штаммы, чтобы детектировать различные нейтрализующие антитела. La séroneutralisation est spécifique du virus utilisé pour l'infection des cellules. Да, и очень важно, чтобы il faut utiliser différents types de virus, un virus américain, un virus européen, et s'il y a un mutant particulier, utiliser ce mutant. Et on aura des titres anticorps neutralisants qui seront différents, et le titre le plus pertinent, ce sera le titre obtenu par rapport à la souche présente sur le terrain. Да, то есть если использовать серонейтрализующий тест, как он говорит, важно использовать различные штаммы и контролировать титры появляющихся специфичных нейтрализующих антител и производить мониторинг. Да, значит, вопрос. Да, по наборам из Китая пробовали действительно сказанная правда, причем не только по РСС, а также по детекции вируса PCV2. Ok, non mais ils disent qu'en gros, ils ont déjà testé les kits de Chine, et c'est vrai ce que vous dites, et pas que pour le PRRSV, mais pour PCV2 aussi. Et ça donne quoi? И, Артем Петрович, скажите, пожалуйста, какое у вас мнение, какая у вас обратная связь по этим наборам, да, из Китая по детекции ИЖМ? Okay. Да, нам сейчас вы тогда нам отпишитесь, а мы потом еще это обсудим. Non, c'est bon, il va nous répondre, donc allez-y. Okay, so we are moving on the other slide number 4 now. So you have the chronology of the infection with a very nice lab with a very pink pigs. It's nice. So you have at the beginning
you have a first infection. The detectable antibody, you can start to detect the antibody between the 10 and the 14 days. On serum or on oral fluid ELISA. The oral fluid, ELISA, it's a good tool, but with a lack of sensitivity in comparison to serum. Да, Something you have to keep in mind. Да, соответственно, перед вами сейчас представлены изображения, скажем так, временных окон инфекции иммунного ответа, да, то есть, как только что Эрик сказал, что по истечению 2 недель мы уже можем производить детекцию антител как с помощью ELISA-тестирования как на сыворотке крови, так и на слюне. Что стоит очень, очень важно отметить, что слюна – это матрица, которая является значительно менее чувствительным, нежели сыворотка крови. Если есть возможность использовать сыворотку вместо слюны, он рекомендует поступать таким образом. On this slide, we can see that the PCR is able to detect the infection of the virus in a very early stage of the infection, let's say during the first 2 weeks. And also what is interesting, I forget to give this information, is if you test by PCR the detection of the virus in a tissue, we can have a long time of a detection of the virus in some tissue. And for example, in the lungs, in the lymph node, it's possible to detect by PCR or by immunohistochemy, but PCR is normally used, the presence of the virus very long time after the disparition of the virus in the blood or in the serum. Да. It's this window. Да, соответственно, что важно отметить, что ПЦР-анализ уже можно использовать с самого начала вирусии, до самого начала инфекции, да, то есть на протяжении 2 месяцев мы можем видеть присутствие вируса как в сыворотке крови, так и в слюне, да, и, соответственно, ПЦР поможет нам для определения в данном периоде. Что стоит также отметить, что на протяжении всего течения заболевания, да, на протяжении 250 дней, при помощи ПЦР в реальном времени мы можем обнаружить присутствие вируса в тканях, да, таких как легкие лимфатические узлы, либо миндальные. Соответственно, ПЦР в реальном времени все-таки является оптимальным методом для детекции вируса. Okay, so we can move to the other information, not very interesting. We can move to slide number 5. Number 5, this is page number 5 or slide number 5. What is very interesting is to have in your mind also the 2 types, or the specification of the 2 types of vaccine, the killed vaccine and the modified live vaccine. Generally speaking, I don't know what happened in Russia, but in France and globally in the west of Europe, the killed vaccine now are not very frequently used, with an exception on the pregnant sows. Да, соответственно, на данном слайде мы вам представили 2 типа вакцин, которые используются при профилактике заболевания, да, РРСС. Соответственно, это инактивированные вакцины, да, или убитые вакцины, либо живые модифицированные вакцины. На сегодняшний день инактивированные вакцины используются очень редко на территории Европы, либо только они используются для вакцинации беременных свиноматок. The live vaccine in comparison are very efficient. 2 risks. The efficiency is good. There is no problem about that. The big problem is a problem in terms of safety, where it's a big risk with this type of vaccine to have a spreading of the vaccine from the vaccinated animals to non-vaccinated animals, eventually not only in the same farm, but from farm to farm, eventually by the wind or by the people contamination. First thing, and the second risk is
if you introduce a live vaccine, you introduce also a potential for mutation. Да, соответственно, если мы говорим о живых модифицированных вакцинах, они являются максимально эффективными на сегодняшний день. Но стоит обратить внимание, что данные вакцины имеют быструю скорость распространения, скажем так, то есть исследования, которые показывают распространение даже не только в рамках одной фермы, а между фермами, скажем так, воздушным путем, либо переносе персоналу, да, между фермами, да. You introduce, by using the live vaccine, you introduce your risk of spreading the contamination of animals from the contamination between brackets, spreading of the virus strain from vaccinated animal to non-vaccinated animal, not only in the same farm, but from farm to farm. And you risk also to introduce some mutation. Самое главное, да, что я не уточнила, что при введении фермы живых модифицированных вакцин мы берем на себя риск того, что может происходить различные мутации и риск комбинации с теми штаммами, которые уже присутствуют на территории данной фермы. И, соответственно, нужно понимать, какой штамм присутствует и каким штаммом мы вакцинируем, чтобы снизить этот риск максимально. Sorry. Yeah, on the diagnostic method, on the slide, we talked already about ELISA, so it's done. On the right side, you have cellular culture, but the cellular culture is, I don't know if you still use this in Russia, but in France, nobody uses still this methodology because it's very expensive, very complicated. And in the middle, you have the molecular biology with a real-time PCR and also by the sequencing, and I am sure we can talk later about the sequencing, the PCR and the sequencing. So, да, соответственно, по способам диагностики мы уже немного поговорили, да, это их три основных: иммуноанализ, молекулярная биология и клеточная культура. По иммуноанализу, я думаю, что информация была максимально представлена. Клеточные культуры на сегодняшний день во Франции и вообще на территории Европы практически не используются, да, то есть основными, получается, методиками являются иммуноанализ, либо молекулярная биология, в рамках которой используются две основных техники. Это количественное ПЦР в реальном времени, да, и в большой степени на сегодняшний день используется секвенирование, да, как раз-таки для того, чтобы производить генотипирование и понимать, какой штамм циркулирует на той или иной территории, на той или иной ферме. What is nice after on the slide number 7 is a comparison in the spread of the antibody detection, of the speed, sorry, of the antibody detection after vaccination by the live vaccine, the vaccine per the modified live vaccine. And you can have on the table, yes. Okay, so it means that what is very interesting is to have a look on the fact that in this slide, the INRENASA test is a blocking ELISA. Да. На данном слайде мы бы хотели вам представить исследование, которое было произведено на территории Испании одним из наших партнеров лаборатории OPSLab, да, которые используют как ПЦР-тестирование, так и различные ИФА-наборы. И фермы, с которыми они работают, они производят вакцинацию живой модифицированной вакцины Suvacin компании Zoetis. И, соответственно, на данном слайде представлен график зависимости, график поведения представленных наборов, да, Ингеназа, Индикаль, Айдекс и Хипра, с течением времени, да, после вакцинации. То есть день 0 у нас это день, когда момент, когда производилась вакцинация, да, до 50-го дня. То есть мы производим мониторинг антител, которые, да, появляются и так далее. И на оси Y, да, у нас процентное соотношение положительных образцов, да, которые использовались в исследовании, статус положительных
образцов был получен методом РТ-ПЦР ДИВА наборами, да, которые позволяют именно детектировать наличие вакцинного штамма в образце, то есть которые подтверждают, что да, вакцинация была произведена корректно. We can see that 5 days after vaccination, we have about 26% of the animals positive with the INRENASA, because INRENASA is the blocking, so able by the blocking ELISA to have an early detection with the IgM. This is this spot. And the second information interesting is to have a look at the IPRA kit with the detection of the GP5. It's at only 21% of the animal positive 50 days after vaccination, because as we explained before, the GP5 is not, has a good correlation with the neutralizing antibody, but it's not it's a very long time before the detection of this animal. And the two other kits, Indical IDEX, are a kit using N antigen, so they are between the two first results. Да. Соответственно, что важно отметить на этом графике, да, если мы сравниваем различные наборы, что, как мы видим, да, набор ингеназа, да, который представлен синим цветом, это один из первых наборов, который при котором начинает появляться детекция, когда мы видим, что уже на 5-й день 25% образцов являются положительным, да, что объясняется тем, что это конкурентные ELISA, при котором мы производим детекцию как IgG, так и IgM. Да, то есть вначале мы видим появление IgM антител. Да. Если мы говорим про использование, про поведение набора HIPRA, да, то есть мы видим, что детекция антител появляется только к 20-му дню, да, и как мы помним, что HIPRA использует в себе, направленную на детекцию антигена, носит в себе антиген гликопротеина 5, да, то есть мы будем детектировать нейтрализующие антитела, которые, соответственно, появляются намного позже, да. Также стоит отметить, что ингеназа, касательно набора ингеназы, да, что процентное соотношение положительных образцов в первый период поствакцинации очень высокое, да, что приводит к логичному вопросу о возможных ложноположительных образцах в данном наборе, потому что набор достаточно сильно специфичный, достаточно сильно чувствительный и несколько менее специфичный. Okay, so I think there is a question. I don't know if it's a question or a remark, I don't know. Да, получается, здесь Артем Петрович нам написал, что пробовали наборы производства GreenSpin. Набор улавливает антитела только в рамках определенного генотипа вируса, пропускание датира антитела на иные типы, понятно. Сравнение производили с наборами производства BioCheck, ADEX и DIVET. Эти наборы как на полевой вирус, так и на вакцинный вирус. Non, mais il dit que du coup, c'est par rapport à IgM, oui. Par rapport aux kits coréens et Chine. Ils ont essayé les kits de GreenSpin et LESA. Des kits chinois, c'est oui, GreenSpin et LESA, qu'ils captent bien les anticorps, mais que pour certains génotypes, sans détecter les anticorps pour les autres génotypes. Oui. Ils ont comparé avec IDEX et IDVET, qui dit qu'ils voient bien tous les génotypes, les field and vaccine strains. This is a very good remark. Sorry, I forget to give you this information. In the information you have to get when you are choosing ELISA kit, you have to know the nature of the antigen and GP5 for example, or other glycoprotein if there is something new. The way to use the kit or the technology of the kit, blocking or indirect ELISA. In indirect ELISA, which type of anti-immunoglobulin, if it's IgG or IgM, and something very important is to know if the antigen used is specific of a strain or non-specific of a strain. Globally, for our colleague, the N protein is more or less common to all the strains.
the N protein is more or less common to all the strains. The GP5 is very strain specific. Sorry, what is very important is we have three information. The type, the technology of the kit, indirect blocking, the nature of the antigen and GP5, and the nature of the strain used. And following the US and the European strain, globally, we can say that the N antigen is more or less common to all the strain. The GP5 antigen is very strain dependent, very strain specific. More you are on the glycoprotein, more you are specific of the strain, more you have on the nucleoprotein, more you have polyvalent for all the strains. Да, то, что Эрик еще вот хочет уточнить касательно ИФА наборов, это то, что очень важно помнить о трех моментах, да, о типе использования антигена, да, о технологии, на котором основана ИФА, а также используется ли этот антиген к различным штаммам, да, то есть N-антиген он будет охватывать все штаммы, скорее всего, да, и гликопротеин 5 он будет уже более специфичный к различным штаммам, да. Артем Петрович, да, касательно ингеназы, вы абсолютно все правильно пишете, что он максимально гиперчувствителен и не, наверное, не адаптирован к программам эрадикации, да, каких-то с использованием вакцин различных. Okay. Just this is a small text to explain on the slide number 8. What is important is what we told since the beginning is if you want to check and to monitor PERS, what is very important is to adapt and to use different tests. And the way and the best solution is sometimes to think about the right combination between ELISA, PCR, sequencing. For what you need, what do you want to reach, and the second thing is when you have choose your tool or your philosophy, you have to be sure about you are using the good tool or the good level of detection, and you have to think globally about combination. Да. Соответственно, что Эрик хочет самое главное сказать, это что касательно диагностики, да, что использованные методы должны быть максимально адаптированы к вашему контексту, да, в котором производится диагностика, да, то есть либо это ИФА-тесты, ПЦР-детекция, а также применение секвенса, которое на сегодняшний день набирает достаточно большие обороты и становится одним из ключевых все же методов перед тем, как будет производиться вакцинация, например. Okay, and if we move to the next slide, we start the short presentation of our PCR tool. So we have two kits for PERS. One kit is a triplex kit for the detection of the PERS virus with a distinction between the American and the European genotype. And the second kit is a DIVA test. DIVA is an acronym for Diagnostic Differential, Diagnostic Infected Vaccinated Animals, or Differential Infected Vaccinated Animal. So it means a tool able to make a distinction between the pig in this case, infected by a wild strain or vaccinated by the live vaccine. Соответственно, начиная с этого слайда, мы бы хотели представить те методы детекции, которые Биосиляль предоставляет на сегодняшний день, да, то есть это ПЦР в реальном времени, а также секвенирование. В нашем арсенале находятся два, скажем так, главных набора. Это набор по генотипированию, да, скринингу первичному между европейским и северноамериканским генотипом, да, это биотекит ПРРСВ. Да, и также мы являемся единственными в мире разработчиками и производителями набора
DIVA набора по РРСС, да, то есть что такое концепт DIVA, да, это набор, который позволяет производить дифференциацию между полевыми штаммами и вакцинами в рамках одной постановки, в рамках одного образца, да. Соответственно, наш набор, наш DIVA набор, он позволяет делать дифференциацию между всеми полевыми штаммами и штаммом Сувакцин, живой модифицированной вакцины компании Zoetis, которая достаточно сильно распространена сейчас на территории как Испании, так и Италии. Также я знаю, что в Восточной Европе, на Украине уже начали вакцинировать этой вакциной. Да? В России я знаю, что задумываются о вакцинации данным штаммом. So, on the top of the PCR kit, we are also able to propose you sequencing of the virus. And in our lab, we are using NGS, so next generation sequencing. And by this sequencing, we are able to get this sequence of about 50% of the genome of the virus, starting on ORF2 to ORF7. And this is a big difference with the other way of sequencing, which generally is able to sequence only ORF5 or ORF7, mainly ORF7, sometimes ORF5, but you have to understand that more you have a long sequence, more you can see some mutation. And if you have a minimum of mutation between the vaccine you are using and the strain present in your territory, you maximize the chance to avoid the recombination first and to have a maximum efficiency of the vaccine. Да, соответственно, мы бы хотели начать, прежде чем представить наши наборы, хотели бы рассказать о том, что наше предприятие, Эрик немножко это не упомянул, расскажу от себя, что изначально в 2014 году предприятие BioStrade было основано как предприятие, которое занимается и специализируется как раз-таки по секвенированию, да, и РРСС это был один из первых патогенов, секвенирование которого было начато на территории BioStrade, и с того времени, с 2014 года, я думаю, что наша, скажем так, библиотека образцов, она превышает, наверное, 1000 уже отсеквенированных образцов, да, и мы оснащены такими платформами, как MySeq, Illumina и Nanopore Oxford, да, и именно вот эта методика и наличие секвенирования позволило нам создать максимально специфичные наборы и выбрать максимально консервативные регионы, на которых был произведен уже дизайн ПЦР-систем наших, да. И, соответственно, в чем отличие нашего секвенирования, да, которое производится компанией BioStrade, да, и которое является достаточно инновационным, да, то есть мы единственный на сегодняшний день, кто это делает, то, что мы предоставляем, мы делаем секвенирование зоны всех структурных белков, то есть это не только ORF5, да, который обычно секвенируется, да, массово, и который составляет всего лишь, наверное, 600 пар нуклеотидов, да, и зачастую он не несет в себе всю необходимую информацию, да. Мы же секвенируем все 6 генов, да, структурных, и именно и это представляет, наверное, 60% от всего генома и дает максимальную информацию о мутациях, которые происходят в рамках данного штамма, а также о возможных рекомбинациях, да, между теми же живыми модифицированными вакцинами и полевыми штаммами, да. Вот, стоит отметить, что только секвенирование ОРФ5 практически не дает никакой информации ни о структуре белка, да, ни о тех возможных рекомбинациях, которые произошли в исследуемом штамме. Вот. И, соответственно, скажем так, возможность секвенировать на нашем предприятии – это база для создания всех ПЦР-наборов в дальнейшем, да, и
это гарантирует, наш гарант, скажем так, уверенности в специфичности наших наборов и в особенности набора РРСС, который мутирует очень быстро. So, but you can talk because it's quite easy for you, Valeria, just to introduce the French norm, because this is quite important for us. In France and globally in some other country, like in Germany, for example, the validation of the kit for animal health, it's a main step of the development of a kit, and it's very, very important. And between you and me, at least for France, I don't know in Russia, we discovered by working on COVID that the validation of the kit for animal health is absolutely more drastic than the validation of the kit for human health. I don't know in Russia, but it's something very easy to confirm in France and in other countries like Spain, for example. Да, также хочется отметить, что все наборы, произведенные на территории, разработанные на территории Франции, проводятся по французской норме АФНОР, да, и все валидирование наборов ПЦР, а также всех наборов по экстракции. Это многоуровневая валидация, которая достаточно сложная и является одной из наисложнейших, скажем так, на территории Франции. Наверное, только валидация, которая происходит в Германии, может сравниться с этим. Да? И данная норма, вообще АФНОР, она основана на предписаниях Всемирной организации здоровья, да, ОАИ, и также добавляет различные взыскательные предписания касательно разработки самой ПЦР и также разработки этапов экстракции. То есть, допустим, для регламентированных заболеваний, да, таких как инфлюенза, африканская чума свиней, да, валидация ПЦР наборов происходит в паре с валидацией экстракции. Соответственно, если мы говорим, что наш набор, он валидирован, допустим, набор АЧС, он валидирован в соответствии с французской нормой, это значит, что у нас есть валидационный файл, который носит в себе информацию о том, какие матрицы были валидированы, да, какие результаты было получено для каждой матрицы, какой лимит детекции всей методики, какой лимит детекции самой ПЦР. То есть это валидационные файлы, которые внесут в себя огромное количество информации, и, допустим, к примеру, да, валидация одного набора, она занимает от 3 до 8 месяцев, то есть в зависимости от сложности и в зависимости от технических заданий, которые выдаются референсными лабораториями. Вот. То есть это такой момент, который очень важен, что французские наборы, они почему зачастую вообще французские какие-то вещи, французские наборы, они несут в себе какой-то гарант качества, потому что именно французские нормы, они очень строгие касательно разработки всех наборов, и в особенности ПЦР. So we can move to another slide for the first kit, for the kit biotech kit the first kit biotech kit PERS. So it's a kit where the master mix is ready to use, with the ROX directly included in the master mix for the normalization of the result. It's a triplex with a specific detection of the PERS European strain, PERS American strain with the second color. IPC, it's an exogenous IPC, it's an exogenous synthetic RNA. We have the 3-color FAM VIC and CY5 following the system you are using, and this kit is validated with the AFNOR norm on a different system, and in terms of a thermocycler on the ABIPRISM system, QS5 now, and the ARIA MX, and we have a mode of a PCR in total is 80 minutes. Соответственно, первый набор – это набор по генотипированию европейского и северноамериканского штамма, да, это набор триплекс, соответственно, будет производиться трехканальная детекция, да, стоит отметить, что ПЦР-смесь в наборе, она полностью готовая к использованию, то есть нет
необходимости смешивания предварительного ПЦР-смеси, допустим, праймеров или полимеразы и так далее. То есть в наборе вы получаете маленький тюбик с мастер-миксом, да, с ПЦР-смесью и с контролями. Да, то есть триплекс. На одном канале мы будем производить детекцию европейских штаммов. Да. Также уточню, что ПЦР-система, которая используется для детекции данных всех европейских штаммов, это, скажем так, инновационная пара праймеров и проб, которая была разработана на базе Биоселяль, но на базе той информации секвенсной, которая была получена на протяжении 5 лет. То есть там было выбран, скажем так, наиболее консервативный ген, на котором уже был произведен дизайн праймеров и проб. Да. То есть по каналу ВИК будет происходить детекция северноамериканского штамма, да, и по каналу CY5 это внутренний позитивный контроль, это экзогенная синтетическая РНК, который будет добавляться в момент экстракции. Да? То есть это 3 канала, которые максимально, я думаю, что распространены на всех амплификаторах. Да? Программа длится 80 минут. Да, какой уровень чувствительности ПЦР-набора генома эквивалент в 1 микролитр? Мне нужно будет, чтобы ответить вам, посмотреть данные в валидационном наборе. Вот пока Эрик будет рассказывать, я обязательно посмотрю. Вот. Также данный набор он позволяет делать количественный анализ, да, как абсолютный при использовании эталонных разведений, так и относительный при использовании каких-то референсных матриц с известным titrом. So the second kit is the DIVA kit. For the differentiation between the infected and the vaccinated animals. To be able to develop a DIVA, we need absolutely to have the full information on the vaccine. We got this information by working with the Zoetis. It means that to have the sequence of the vaccine and also to confirm that the sequence published as a real sequence, it's something sometimes important, and also to check the stability of the deletion of the mutation. And so we have to control every year that the commercial vaccine show always the same mutation to be able to control the persistence and the efficiency of the DIVA system. Да, соответственно, второй набор нашей линейки по детекции РСС – это DIVA-набор, так как я уже говорила, который позволяет дифференциацию между всеми полевыми штаммами, включая в себя другие вакцины, и штаммом Сувакцин. Да, то есть мы перманентно производим, как сказал Эрик, секвенирование и мониторинг того, где и как используется данный набор, секвенирование вакцинных штаммов, да, чтобы понять, что именно та мутация, которая нам позволяет именно осуществлять эту DIVA-детекцию, да, потому что стоит сказать откровенно, что разница между полевыми штаммами и вакцинным штаммом Сувакцин, она в паре нуклеотидов. То есть это набор, который максимально технологичен, скажем так, и который происходит постоянно, подвержен постоянному мониторингу, да, чтобы эта мутация, она никуда не подвинулась, да, и так далее. Соответственно, все наши клиенты, которые используют DIVA набор, да, они нам отправляют на секвенс там материал, да, чтобы мы постоянно мониторили и были уверены, что все происходит максимально корректно. Okay, so on the following slide number 15, we have the composition of the kit. It's still a triplex kit with a 3 detection, and so by using the special probe on the VIC color, we can be specific. We are specific of the Suvaxin strain, so we have a positive answer after a detection of the Suvaxin strain, and with the FAM channel, we have a positive detection if it's a not Suvaxin strain. It means all the wild strain, and something you have to keep in your mind: the vaccine strain, non-Suvaxin strain, are the result we got with this strain are the same result that we got on the wild strain.
Да, соответственно, конфигурация набора производила следующее, да, что на канале FAM мы будем производить детекцию всех европейских штаммов, да, а также, что важно понимать, других вакцинных штаммов, живых модифицированных вакцин, кроме сувакцин. То есть, соответственно, если у вас получается положительный FAM-канал, это может быть как европейский какой-то штамм, либо это может быть другой вакцинный штамм. Да? На канале ВИК будет производиться специфичная детекция штамма сувакцин, и на канале CY5 у нас будет производиться детекция экзогенного синтетического РНК-контроля. Да? Соответственно, если в нашем образце присутствует только европейский штамм или только какой-то другой вакцинный штамм, результат будет ФАМ положительный, ВИК отрицательный. Если же мы видим, что это вакцина сувакцин, будут загораться оба канала, ФАМ положительный, ВИК положительный. Соответственно, набор также валидирован для использования различных типов аппаратов, да, и длительность самого теста является 80 минут. И ПЦР-смесь также готовая к использованию. И да, ПЦР-смесь, я об этом сказала, она такого характерного синего цвета, соответственно, когда мы производим раскапывание в лунке, мы видим, где у нас мастер-микс раскапан, а где нет. То есть это значительно более практично в какой-то ежедневной рутине, скажем так. Да, и что также важно отметить, что вообще все наши наборы, они в рамках одной и той же линейки, они имеют один и тот же тип амплификации. Да? То есть программа амплификации будет всегда одна и та же. Да? Если мы хотим, допустим, поставить на одном и то в один и тот же момент РРСС, да, и, допустим, АЧС, да, или как какой-то другой патоген, да. И даже если в рамках одного набора один патоген, он по своей структуре ДНК, а другой РНК, то есть РНК подразумевает под себе этап обратной транскрипции. Все наши наборы ДНК, они валидированы для использования вместе с этапом обратной транскрипции. Значит, допустим, если мы хотим поставить в один и тот же момент набор РРСС, да, который РНК-набор вместе с набором АЧС, да, АЧС – это ДНК-вирус, мы можем это сделать в рамках одного и того же анализа. What is the main application of this VIVA is to check on the flock on herd after vaccination if during the 2 or 3 weeks after vaccination, in an area, in a department, in a farm where you have a risk of presence of a wild strain, if after vaccination you have still the circulation, the spreading of the wild strain, or if the positivity in your PCR is only due to the vaccine strain. And this is very, very important for the management of the herd, and it's the only way to check if your positivity in PCR in the first time and in serology in the second time is a consequence of infection or vaccination, because as you know, with the ELISA kit today, it's impossible to make a good differentiation between the vaccine strain and the wild strain only by antibody detection, because the mutation present in the vaccine strain is not so strong, so solid to be able to be used as a tool for antibody differentiation of a detection. Да, соответственно, Эрик хочет обратить ваше внимание на то, что DIVA-наборы, они являются единственной методикой для контроля проведения вакцинации, да. То есть, в особенности это важно после 2-3 недель поствакцинации, мы должны понимать, если какой штамм циркулирует в образце, да, вакцины или полевой, или оба, да, что будет говорить об эффективности и так далее. Да. И, к сожалению, в данном контексте ИФА-наборы не могут дать нам полноценный ответ, так как зачастую мутации, которые производятся, которые отличают вакцины, что от полевых, не меняют структурную составляющую, да, антигенную, допустим, да,
И, соответственно, не будет изменения в ответе антител, да, и мы не сможем найти именно специфичные антитела к ответу на вакцинные штаммы. Соответственно, это подтверждает вышесказанное, что ПЦР на сегодняшний день и секвенирование являются, то есть методы молекулярной биологии являются основными для мониторинга, скажем так, вакцинации. The slide after, there's the sample we can use in the PCR. You can see that we can use a lot of sample, starting from the nasal swab. Nasal swab is very interesting because with the same type of sample, it's possible also to detect the presence, for example, of another virus, other pathogen, for example, swine influenza. We can use also the whole blood. Generally speaking, please think about blood collect on EDTA, ethylene-diamine tetraacetylate, and not heparin, because heparin is an inhibitor of the PCR. You can use serum, tissue of biopsy on the tissue, lavage from the trachea, and the oral fluid collect on the rope. But please keep in mind what I told you before. If you are using ropes, oral fluid, you will have some issue, some gap in terms of sensitivity, both in ELISA for antibody detection and in PCR. Да, соответственно, на этом слайде мы просто хотели вам представить, скажем так, 6 проб, которые имеют, скажем так, максимальную чувствительность и которые сохраняют максимально образец в интактной форме, да, соответственно, наиболее желательный, скажем так, образец для ПЦР-детекции – это назальный мазок, да, который также может быть использован для параллельной детекции других заболеваний, такого как гриппа, например, да, цельная кровь, да, Эрик уточнил, что важно использовать ИДТА пробирки, да, и не эпариновые пробирки, которые эпарин является очень сильным ингибитором при постановке ПЦР, да, чтобы очень значительно снижать чувствительность и просто обнулять чувствительность, да, самого анализа. Либо сыворотки, биопсия, трахеобронхиальные лаважи и веревки. На территории Восточной Европы веревки, да, или слюна не являются очень популярной матрицей, так как чувствительность значительно страдает и при неправильной транспортировке, да, при наличии в образце различных, да, РНК и так далее, производится очень сильная деградация генома, да, и чувствительность значительно снижается, да. Также в этом списке не указано, но также можно производить детекцию РРСС в семенной жидкости, да, у нас есть клиенты, которые работают с данным типом матрицы и получают отличные наборы, отличные результаты по данному типу матрицы, да. И также стоит всегда обращать внимание, естественно, на способ транспортировки образцов. The last slide, I think, is a summary. It's a good summary. It's a presentation of the result of the proficiency test from Deventer for Perth in 2019. As you know, surely, Deventer in Netherlands organizes every year a proficiency test where we are participating since a long time now. And on the graph, on the axis, on the X line, you have the sample identification with different type of sample. With some vaccine strain, for example, on the sample number 5, we have a dilution of vaccine strain Engelvac from Boehringer Ingelheim at the dilution 10 to the 2, and after you have the same sample at the dilution 10 to the 4. These two samples are coming from American strain. You know the Engelvac. In the Engelvac, the rest of the vaccine strain, the vaccine product are using North American strain. And after, we have some positive sample, and one with the Porcilis is the MSD vaccine at a very low dilution in 10 minus 5, so it's a very low dilution. It's
very high dilution to have a low quantity of virus in the sample. We are in the column in green, and globally on the y-axis you have the CT value, and you can see that on the different type of sample, the CT value we are showing are very good, with very good results in terms of sensitivity of this test. Да, соответственно, на данном слайде мы хотели вам представить сравнительный анализ по результатам, полученным в межлабораторных исследованиях, производимых нидерландской компанией Deventer. Да, думаю, что все в курсе, и многие из вас участвуют в этих исследованиях, да, за 2019 год. Соответственно, на графике, да, у нас показаны все участники, все, да, Anicon, Bioserial, IBEX, Seederet, Indicavion, Genetics, Interlab Service, LSI, соответственно, бывшая компания Эрика, да, и на сегодняшний день Thermo Fisher и Tetracore, да. То есть на графике мы видим, что зеленым, соответственно, на оси X у нас представлены все образцы, да, которые которые были тестированы при проведении данных исследований. И по оси Y у нас представлены СТ-значения, да, то есть от 20 до 40, да, у 45, потому что некоторые производители предусматривают больше циклов, да, то есть, соответственно, биосоляр отмечен зеленым цветом, и мы можем видеть, что зачастую детекция происходит на более ранних циклах по сравнению с нашими конкурентами, в особенности на полевых штаммах, да, потому что, в принципе, да, сравнивать детекцию на вакцинных штаммах, ну, в общем, я думаю, любой набор будет иметь примерно один и тот же уровень детекции на вакцинных штаммах, да, то есть какие интересно, да, здесь посмотреть образцы, это образец номер 2, образец, да, номер 4, образец номер 6, да, образец, в особенности образец номер 4, да, который некоторые производители, да, то есть вообще отсутствовала, да, детекция, то есть не поймали данный штамм, да, то есть набор биосоляли, он отлавливает в основном все полевые штаммы, да, в Deventer'е. Вот, и также хочу отметить, что данный график он основан на данных 3 различных лабораторий, да, которые участвовали с нашим набором, да, не только на территории Франции, но и на территории также Австрии, Украины и Испании. Вот. Соответственно, это хорошая характеристика, достаточно честная о чувствительности, да, нашей продукции. Думаю, что это все, что мы хотели сказать на сегодняшний день. Est-ce que vous avez d'autres choses à dire? No, I think just as a summary of our presentation, just you have to keep something in your mind, and I think it's more philosophy than other thing. When you are using a vaccine, keep in mind that you have a biological tool in your hand, and when you are using a live vaccine, you are globally very efficient, but sometimes very dangerous biological tool. And my recommendation is always to use live vaccine with a lot of safety and to think about what you are doing in terms of vet. And this is very, very important. And the second thing in terms of tool of detection, the tool of detection in ELISA, in biology, in PCR, in sequencing are always not very simple to use. And please think about something. When you are using a tool, you have to know what the tool is able to provide. And it's something very important to compare 2 ELISA kits, for example, or 2 PCR kits, and to tell at the end of the day, this is a good kit, this is a bad kit. It's not always the case. You have to know what the tool can provide you. Да, соответственно, наверное, главное, что Эрик хотел сказать нам всем сегодня, это то, что в первую очередь касательно использования вакцин, да, что нужно быть максимально осторожными при выборе вакцины, да, и
в идеале примерно понимать, какой штамм циркулирует на вашей территории, да, и подбирать уже вакцину с точки зрения гомологичности, да, чтобы не провоцировать появление новых рекомбинантных штаммов, да, либо что приведет, естественно, к ухудшению да, состояния ферм, состояния вашей фермы, да. То есть это первое, да, что касательно правильного и корректного адаптированного использования вакцин. В особенности на территории России, я думаю, так как штаммы, находящиеся на вашей территории, они должны отличаться немного от того, что представлено в Западной Европе. Да? То есть мы, допустим, на базе нашего предприятия секвенируем очень много образцов с Украины, и мы видим, что генотипы, которые представлены у них, они значительно отличаются от того, что есть в базах данных, скажем так. Вот. И второй пункт, да, который он хотел отметить, это то, что даже если при выборе методики диагностики нужно максимально опираться на тот контекст, в котором вы находитесь, почему вы это делаете, и максимально адаптировать выбор набора к вашей ситуации и к моменту, в котором будет проводиться данная диагностика. И не бояться задавать вопросы производителям ИФА-наборов, ПЦР-наборов, и максимально узнавать о том, что это за набор, из чего он состоит, как был валидирован и так далее, чтобы быть максимально уверенным в результате. Вот. Думаю, что это, наверное, все, что мы хотели сказать сегодня. Спасибо вам огромное за то, что слушали, спасибо за вопросы. Я видела, что члены задали большое количество вопросов по лимиту детекции. Я думаю, что, чтобы ответить на это, да. Дорогие коллеги, друзья, мы были искренне рады вас всех здесь видеть. На все более сложные вопросы я прошу вас писать это на нашу почту нашей компании, это info@sentivalab.com. Мы с Валерией в ближайшее время на все ваши вопросы ответим, дадим более подробные разъяснения. Также огромное спасибо Эрику. Выражаем вам огромную благодарность от нашей компании, что провели для нас и наших потенциальных клиентов такой вебинар с полным разъяснением тех или иных вопросов, которые возникали у наших клиентов. И я думаю, что такие встречи мы в ближайшем будущем также будем продолжать и объяснять нашим партнерам, нашим потенциальным клиентам о тех или иных вопросах по продукции компании Биосиляль. На сегодня, я думаю, мы с вами со всеми прощаемся. Огромное спасибо за уделенное для нас время. Да, спасибо большое и берегите все себя в ситуации эпидемиологической. Да, всего доброго. До свидания. Thank you. Bye bye. Спасибо.